Пока они студенты, но через год с небольшим станут сотрудниками различных СМИ республики и будут рассказывать о событиях в Абхазии и за ее пределами, посещать политические, культурные и спортивные площадки. А сейчас в своих первых сюжетах они постарались отразить историю абхазских СМИ. Как отметила организатор встречи журналист Екатерина Бебия, вечер посвящен памяти коллег, которых сегодня нет. Один из них – военный обозреватель Анатолий Шония. Его семьей из его личной библиотеки была отдана профессиональная литература. Эти книги стали подарком за лучшие работы вечера. Молодые журналисты, понимая всю ответственность, подготовились вдумчиво и основательно. Каждый сюжет – это история большого коллектива, а порой и нескольких веков. Так, например, Оксана Топагова посвятила свою работу старейшему периодическому изданию газете «Апснам». Я выбрала эту тему потому, что я на протяжении 2 лет уже прохожу практику. Именно в этой газете коллектив меня дружно встречает. Всегда журналисту очень сложно, когда он, тем более, когда он учится еще в университете, ему сложно очень. Много препятствий есть. Когда я снимала этот ролик, было очень сложно. Не было подходящей камеры, техника подводила, но все силы, энергии много сил и энергии было вложено в это. В репортажах будущих журналистов не только истории возникновения газет, но и истории телеканалов. Оценку увиденному дают люди, за чьими плечами десятки лет работы в профессии. Одна из них – редактор и журналист Анна Гуния. В первую очередь меня очень радует, что это именно абхазская журналистика. Я сегодня увидела ребят, которые завтра могут достойно нести вперед и развивать именно абхазскую журналистику. На сегодняшний день я считаю, что пишущих на абхазском и говорящих на абхазском журналистов меньше слышно, чем на русском. Возможно, информацию люди воспринимают больше на русском. И я в какой-то момент думала, что абхазская журналистика бесперспективна. Мне это было очень больно. Но сегодня я увидела ребят, которые готовы бороться за свою специальность, умеют работать, знают хорошо язык, есть нужные качества для журналиста. Жюри оценивало каждый репортаж отдельно. Слова похвалы смешивались с критикой. И пусть пока студенты только познают выбранную профессию, эта самая критика даст ощутимый импульс к новой ступени. Впрочем, как оказалось, наставления от старших коллег молодые журналисты принимали с благодарностью. Анастасия Никонова, Торник Амичба, Абаза ТВ.